Всем привет! Сегодня мы пробуем мою новую колоду и можете ее взять себе, распечатать, или вам девочка в магическом чате ее распечатает и отправит. Колода называется «Таро нейроведьмы и деда номер 4», и все 4 колоды вы можете взять на Бусти. Макеты профессиональные, можете распечатать, продавать и так далее. Все авторские права у меня, поэтому не бойтесь, что кто-то вам за авторские права что-то скажет. Колода хорошая, сегодня на первом раскладе хорошо себя показала. Давайте посмотрим. Давайте посмотрим, как сейчас покажет. Что сейчас, что на самом деле от тебя хочет загаданный человек. И давайте начнем. Единички. Крапивы бы вам, но да ладно. Первая карта — это что сейчас между тобой и этим человеком. Вы оба, как сказать, вы оба изменяете своим любимым людям. То есть между вами боль и трещина. Он твой любовник, и вы оба изменяете, он своей жене, ты своему мужчине. Но ты сейчас чувствуешь, что трещина растет. На себя злишься за то, что связалась, и он тебе не дает покоя ни днем, ни ночью. И ты понимаешь, что он тебя использует как вот передышку между семьей и работой. Но ты у нас любишь вот эти эфемерные, я обожаю это слово, эфемерные чувства, да, ты цепляешься за иллюзию, что это что-то там больше. А он тем временем не говорит о будущем, о вашем совместном, а ты боишься спрашивать. И ты прекрасно знаешь, что твой муж рано или поздно узнает. Уже есть подозрения по мелочам. И ты ждешь, что любовник возьмет инициативу в свои руки и все решит, но он от ответа уходит. И тебе кажется, что он как будто тоже страдает от этого. На самом деле он просто писюльку свою выгуливает. Он просто свои потребности закрывает в удобном для него формате. А ты игрушка. Как бы тебе это печально не было слышать, и как бы ты мне не говорила, что он меня любит, он женится на мне. Ага. И с женой он живет, потому что что? Потому что, потому что жалко, да? Потому что дети совместные. В такую сказку веришь? Ой. Поэтому будь готова, эта игра закончится больно для тебя первой. И ты разрываешься сейчас между страхом семью потерять и пустотой, которая будет, если закончить с этим человеком. Чего он от тебя хочет, а мне не надо тут трактовать. Он от тебя хочет покоя, удобства без обязательств, регулярное выгуливание писюльки. Этот человек, он не собирается менять свою жизнь ради тебя. Ему нужно место, где можно сбросить все свое напряжение. Он ценит, что ты не лезешь к нему там с требованиями, скандалами, потому что дома это есть. Ему удобно, что ты принимаешь его на его условиях и не устраиваешь истерик. Все, что ему нужно, это твое молчание, да, твое вот это молчаливое согласие на вот этот статус временного утешения. И он получает от тебя и эмоции, и компот, но он не готов платить за это разводом или деньгами. Сейчас он использует передышку, чтобы переждать свои семейные проблемы, и ты просто часть его терапии. Не жди, что он внезапно тебе предложит уйти от мужа или там признается в любви и скажет, что
С сегодняшнего дня мы с тобой живем вдвоем. Я развелся с женой. Хрен там. Его цель — это сохранить текущий расклад, где ты даешь, а он берет, без каких-то там ответных шагов и без этого, как называется, без ответственности. Что дальше между вами будет? А правда наружу вылезет. И это ударит по всем. Твой муж, его жена, дети. Ты думаешь, что ты аккуратно, но кто-то уже заметил это все. Переписку, следы встреч. И скоро будет разговор, где тебе придется отвечать на очень, как сказать, неудобные вопросы. И вывернуться ты не сможешь. Его жена, она не станет молчать и дойдет до твоего мужа. И они будут и злы, и унижены. И вот этот загаданный человек, он первым от тебя открестится, когда его семья под угрозой. Конечно, а ты что думала? Он тебя оставит одну разгребать последствия. Ты получишь волну гнева от всех. И после этого ты не сможешь смотреть в глаза мужу. А дети, если они есть, вопросы такие зададут, что сердечко твое разобьют. Твой любовник, он не придет на помощь. Он себя будет спасать, свою репутацию будет спасать. Поэтому приготовься, что тебя назовут вот этой разрушительницей семей и будут годами тебя осуждать. Какой совет? Ну, прекрати эту связь сейчас же, пока не поздно. Включи голову, пойми, что игра, она не стоит нервов. Она не стоит твоего здоровья, семьи твоей не стоит. Собери волю и оборви вот этот контакт. Номера заблокируй все. Если он с тобой работает, сведи общение к формальному, без вот этих намеков и похлопываний по всяким местам. Не пытайся поговорить или объяснить. Это просто даст ему крючок, чтобы тянуть тебя обратно. Ты просто верни фокус на себя. Займись тем, что ты давно там откладывала. Массаж, хобби, там, работа. Сходи к этому психотерапевту, потому что стресс, он уже бьет по твоему иммунитету, и ты это видишь. Начни с мужем там разговор, без признаний, но с шагами, чтобы доверие вернуть, потому что он тебя уже подозревает. А ты ему включаешь ультразвук, как ты мог подумать, и у тебя это, и всякое вот это вот женское. Время детям лучше удели. Их стабильность важнее твоих амбиций. Перестань жить вот этой двойной жизнью, она тебя жрет изнутри. Выбери что-то одно и до конца иди. Мне тут не надо было ничего трактовать. Тут все как по писанному. Давайте перейдем ко второму варианту. Двоечки, ну, у вас тут все нормально. Что между тобой и этим человеком? Ну, карта семьи у вас, семья. Ты для него надежная вот эта гавань, где он чувствует стабильность, комфорт. Он опирается на тебя, как вот на часть своей жизни. Ты для него не просто женщина, ты для него близкий друг, где все предсказуемо, где все безопасно, вы друг друга знаете, как два валенка одной системы. Заговорился, но зато смешно получилось. Но дисбаланс есть. Он привык брать больше, чем отдавать, потому что мы остальные карточки тоже видим. Ты в отношения вкладываешься временем, эмоциям, а он это уже вот как данность воспринимает. И сейчас между вами как вот зона комфорта с гарантиями. Он знает, что ты рядом, и этим пользуется, но не хочет менять вот это вот все. Проблема в том, что ты даешь ему ощущение дома, а он не спешит тем же отвечать.
То есть, ну, он просто мужчина, а чё ты хотела? Твоя забота, твоя поддержка для него — это теперь привычный фон, а не ценность. И он держит тебя вот в этой зоне надежно и удобно, но он не готов дальше идти. Ты вот чувствуешь, что ты застряла в этом цикле. Ты даешь, он принимает, и это немножко неравный обмен. Но, еще раз повторяюсь, он же мужчина. Он не будет с тобой на арфе играть. Чего он на самом деле хочет от тебя? Он, знаешь, он хочет, чтобы ты оставалась его вот этой, как сказать, эмоциональной подпиткой, без лишних требований. Ему нужно, чтобы ты принимал его таким, какой он есть, со всеми его там противоречиями, неготовностью там к эмоциональной близости. Он использует твою способность любить глубоко, но сам дистанцию держит. Ему потому что, знаешь, важно чувствовать, что ты готова ждать, что ты готова прощать, подстраиваться готова. Его вот страхи и неуверенность, они мешают ему открыться. Поэтому он прячется за роль вот этого сложного, но ранимого. Он, конечно, хочет твоей заботы, но он не хочет ответственности за твои чувства, понимаешь? Его поведение типа вот «будь рядом, но большего не проси». Он ценит твою силу, но он боится ее, потому что тогда придется меняться самому. А ему комфортно в этой роли, где ты даешь, а он осторожненько принимает. И он не хочет терять тебя, нет, но он и не готов к честному разговору. Его главный запрос — сохранить вот этот сейчасшний, есть такое слово, такой вот формат, который сейчас, где ты вкладываешься, он получает поддержку без всяких там обязательств. Что дальше будет? Ну, смотри, тут придется тебе выбирать. Продолжать играть по его правилам или из этой игры выйти. И ты просто увидишь, что за его словами, за его обещаниями, ну, реальных действий нет. Он может пытаться удержать тебя там вниманием каким-то, внезапной нежностью, но это только тактика будет, а не вот это изменение стратегии, понимаешь? Ты просто начнешь замечать, что твои потребности, они остаются также на втором плане. И вот возникнет ситуация, где он вот снова попросит твоей поддержки, но ничего взамен не даст. А ты просто устанешь от этой односторонности. И вот просто поймешь, что ну, так дальше нельзя. И, скорее всего, он не изменится. Просто потому, что он не видит в этом необходимости. Понимаешь? Еще раз повторяюсь, он мужик. То есть не нацепишь ты ему маски вот этой женской, понимаешь? И ты просто достигнешь точки, где придется себе честно ответить, готова ли ты мириться с таким положением вещей или нет. Болезненно будет, но необходимо. Он не пойдет на открытый конфликт, нет. Он, знаешь, тихое отступление, полумеры предпочтет. Главное тут вопрос, хватит ли у тебя сил разорвать этот круг. Но, знаешь, ты на все смотришь женскими глазами, забывая, что он все-таки мужчина. Совет какой? Смотри на факты. Оправдывать поведение перестань. От его поведения. Знаешь, вот отключи свои эмоции на час. И список составь, что он для тебя делает, а что не делает. И сравни вот это все. Это покажет реальную картину тебе. Переговоры с ним возможны только вот с четкими условиями. Понимаешь? Как мужчинам вот нужно говорить вот конкретно, чего ты ждешь, и фиксируй его ответ, прям записывай. На туманное обещание, конечно же, не соглашайся. Типа потом разберемся или там посмотрим, я подумаю. Если он отмалчивается или там от ответа уходит, это тоже ответ. Перестань давать ему кредиты доверия, которые он не возвращает. Дай четкий срок, например, там 2 недели, чтобы вот оценить действия, а не слова. И не бойся проговаривать это вслух, без ультразвука, никакого ультразвука. Скажи ему, что тебе не нравится.
Если он отреагирует агрессией или там манипуляциями, то сразу поймешь, куда движутся ваши отношения. Твоя задача сейчас, знаешь, перестать быть удобной и начать уважать свои границы. Но без резких, конечно же, как сказать, одеваний масок на него женщины. Запомни, он не женщина. У него совсем другой склад ума. Давайте перейдем к третьему варианту. Троечки вам тоже тут трактовать даже не нужно. Понятно, да, кого ты загадал? Начальник или человек, который выше тебя. И ты сейчас в жестких рамках с этим человеком. Он выстраивает все так, что вот он наверху, а ты внизу. То есть от тебя ждет он подчинения без всяких вопросов. Он правила диктует, контролирует каждый шаг твой. Твое мнение не спрашивают, только требуют выполнять. Но при этом он ведет себя вот, как сказать, несерьезно немножко. Понимаешь? Он обещает там вот это вот не делать, да, например, там шутить над твоими идеями обещает. Не шутить, точнее. И все равно делает это. И сейчас между вами дисбаланс. Ты работаешь на его совесть, а он воспринимает это как должное. Как равно он тебя не видит. Нет, для него ты просто ресурс. Ты чувствуешь, что тебя не уважают, но ты прямо боишься сказать, потому что он использует свою власть. А он создает такую атмосферу, где ты либо молчишь и терпишь, да, либо рискуешь получить проблемы. И это токсичный формат взаимоотношений. Диалога нет, есть только условия. Чего на самом деле хочет, вот смотри, я бы сказал, что дьявола с тобой своего выгулять. Писюльку. Но нет. Он, знаешь, хочет, чтобы ты вот грязную работу делала и не жаловалась. Ему нужно, чтобы ты брала на себя все больше задач, а он при этом оставался чистенький и не парился. И он готов манипулировать. Он то похвалой, то угрозами, лишь бы ты продолжала тянуть эту, как называется там, ВОЗ и ныне-то, ВОЗ. Понимаешь? Ему выгодно держать тебя в состоянии вот этой вечной загрузки. И так ты не успеваешь подумать даже о своих интересах. Ему не нужно твое развитие или там справедливость. Ему нужно твое время, твоя энергия. Если ты сейчас не остановишь этот поток, он будет нагружать тебя до предела, пока ты не сломаешься. Твои потребности, твои желания его не волнуют. Он видит только свой комфорт по дьяволу. Даже когда он там шутит, вид делает, что дружелюбный, это только крючок, чтобы ты расслабилась и согласилась на любые его условия. Что дальше между вами будет? Конфликт нарастает. Ты устанешь тащить все одна и попробуешь высказать свое вот это несогласие. А он ответит давлением, начнет критиковать, ставить нереальные сроки, намекать будет на твою вот эту, как ее называется-то слово такое, некомпетентность. Понимаешь? Будет проверять твои границы, сколько ты еще выдержишь. И ты почувствуешь просто, что дальше так нельзя, ты либо взорвешься и уйдешь, либо сломаешься и продолжишь молчать. Но есть третий путь. Стратегическое отступление есть. Вот не ввязывайся в открытое противостояние, где он сильней. Вместо этого постепенно перекладывай часть задач обратно на него. Говори там, не успеваешь, голова болит. Фиксируй вот объем работы. И делай это спокойно, без эмоций, не надо кричать. Ты у меня умный, хитрый пират. Нужно, как сказать, манипулировали, да не вы манипулировали. Вот. Играй в его игру по своим правилам. Понимаешь? Хитрожопа, отдавай то, что он тебя нагружает. И он начнет терять контроль.
И либо он отступит сам, либо совершит ошибку, которая будет видна другим. Какой совет? Ну, сейчас, знаешь, не время для резких движений. Тебе нужно перегруппироваться и вот вздохнуть. Вот как сказать по-другому? Как сказать? У тебя сейчас мозг и взгляд, они как будто замылены. То есть ты не видишь то, что ты тащишь. Вот это знаешь, как примерно? Вот парень и девушка идут, да? Вот со стороны, если на них смотреть, девушка тянет, тащит эту, как ее, не килограмм, мешок, слово мешок забыл, извини. Мешок картошки, а парень идет рядом с легким пакетиком, в котором один листочек А4. Вот так вот вы сейчас выглядите. Знаешь, сначала сними с себя часть нагрузки. Откажись от того, что не прописано в твоих обязанностях. Скажи четко: я это смогу сделать только если сниму вот это, ну там 3 задачи какие-нибудь назови, там вот это и вот это. А потом ищи союзников. Коллеги, вышестоящее руководство. Кто-то заметит твой вклад. Поэтому готовь почву для разговора. Собирай факты, цифры, письма, отчеты, вот это все. С начальником, как сказать, глаза в глаза, не спорь. Впустую, то есть не спорь. Говори только с теми, кто имеет на него влияние. И параллельно смотри другие варианты. Резюме там свое обнови. Ходи на собеседование. Даже если не уйдешь ты сейчас, ты будешь знать, что у тебя есть выбор. А это уже снимет твой страх и даст силы действовать хладнокровно. Дед тебя научит манипулировать начальниками. И, конечно же, всегда помни, что дед всегда рядом.